Да, я был на фронте, на передовой, десантник бронетанковых войск, автоматчик. Десант есть на танках? Танк надо было охранять, потому что у немцев уже... Я в 1944 году уже вступил в бой, и немцы изобрели этот фаус-патрон, гранатомет, который танк поражает. Он на 120 метров. Ну а Калашников он на 600 метров стреляет. Мы вооружены автоматом Калашников. И вот мы охраняли не только танк, и вступали в бой с личными автоматчиками. Баса! Вы с какого года до какого служили? Я призван, кажется, вот я точно... Ну, я могу, в 43-м году я призван, начальник. Вот. И уже 44-й год уже я в боях был уже, в начале года. Вот. Сперва был Украинский фронт, 4-й, потом белорусский. Эти самые самониды, они самые милосердные в мире. А почему ты, а другие тоже дар дал, а вам дополнительно дал милосердие. А вот я объясню, почему я хвастаюсь, радуюсь, что дал дополнительно. Вот 3,5 миллиарда на земле, художник нарисует любого, похоже, греха нету. Вот я хочу вас нарисовать, я не могу. У меня дар нету. И вот этим художникам дар дал. 3,5 миллиардов любого нарисует похожий, а вам дополнительный дар дал милосердие. Весь мир учился, за исключением шайтанского Вавилона. А Аллах сказал, будет эта земля проклятая, которой Аллаху хотели лезли покарать. И засыпется песками. Так оно и получилось, засыпало. А у вас было и тогда 5 миллионов. Дедушка, вы расскажите про себя, вы откуда родом, давно ли вы в Таджикистане живете? Вам интересно? Да, конечно. Нашим читателям интересно знать про вас. Я, конечно, без дяди знал, что здесь земной рай был, а мударья Сырдарья. Он так и остался, когда... А вы откуда приехали? Откуда родом? Вы где родились? Омская область, Сибирь. Ага. Вот еще знаете Ярмак, который покорил Сибирь. Царь Иван Грозный был. Царь Грозный. Да, про Ивана Грозного. Знаете? Знаем, да. Царь Иван, его Грозный называли, но он был милосердный. Вот сюда, у меня дядя был 2-метровый, а его отец, комиссар, был милиции Омской губернии, а по матери патриарх, духовный был. И он здесь шофером работал. Еще он в 29-м году приехал сюда, здесь жил, кажется, 5 или 7 лет. Жил здесь. Ну, я и без него знал, что Таджикистан это есть земной рай. Рай уже не повторится нам. Если повторится, только одному Аллаху ведому. Повторить его, не повторить. Если мы землю изгубим, вот эту, вот сейчас воздух, атмосферу, воду мы травим, если мы его испортим, она непригодна будет жить, то души, которые наши находятся в космосе, 6-9 грамм, Аллах намеревается воскресит, тело обретется новый, как брюк, варить, как яблоки, все, а душа живая войдет, и Петр Степанович Чершляцкий, побегите курая. Я в основном чернорабочий, грузчик рабочий. 2 года работал в литейном цеху, формовщик, там газ такое, в 49-м году. У меня сердце кололо, я ушел. Ну, а потом культурная моя была эта работа, молочный завод, где изготовляет там масло, брынзы, все. Ну, я не буду хвастаться, работал я на совесть. Экспедитор придет, мороженое мое
сливочный, это пломбир пойдет дороже, а другие фрезеровщики нечестно работали, половину льда, там мое мороженое. Вот. Я работал там. Оттуда я тоже 1,5 года ушел. Вот. И в основном я работал и в Городчицке даже 12 лет работал. В Таджикистан я с 47-го года приехал. И приехал, а что ж ты не уехал? Я сейчас не отвечаю. Ну, у меня это здесь как вторая родина. Я возлюбил самонитов, таджиков. Откуда ты информацию получал? СССР это все было закрыто, но библиотека была под контролем. А нас люди боялись, выбрасывали обрывки, а я читаю. Арабы нам ничего не показали хорошего. Греки показали, какие самониды были. Самые милосердные. Ордена немного есть. Красная звезда есть, медали Варшава, Беларусь, победа над Германией, а теперь, это считает, вот это после войны уже 7 раз юбилейные, они все повесили, а у меня кибитка сгорела, все пропало, ну я могу восстановить, мне говорят, ты пиши, у меня Путина, вот, коротко скажу, это меня тут приезжали журналисты, говорят, ты покажи, какие документы в тебе хоть не сгорели. Я говорю, когда мне Путин поздравил первый раз, это было, не знаю сколько, 20 лет, не 20 лет, он недавно, 10 лет. Ого. Я заплакал. Это вы были в России тогда, что ли? Нет, это здесь я получил. Здесь я получил и жил в этой кибитке, Зафар. Да. И там вода стояла под окном. Кибитка. Я подпорки сделал, чтобы меня не задавило. Кто крыша упадет. И когда Путин поздравил меня лично. Кто здесь? Путин? Я тебе прочитаю. Президент Российской Федерации, да, Владимир Медведев? Владимир Владимирович Путин. Путин? Да, президент Путин и Медведева есть. Медведев был год, вступал. А я заплакал. Он говорит, они прибежали, дети. 2003 год, смотри. А вот и Медведева. Вот горело все. Говорит, дядя Петя, надо радоваться, а ты плачешь. А я говорю, от радости тоже плачешь. Да, я в таких условиях жил тяжелых. И вот Путин меня поздравил, а потом и Медведев год был. Это приемник его. Да, знаю. Знаете, и Медведев вот все. Нет, сначала, значит, Медведев поздравил, потому что 23 и 10, ну, да. Документы в основном, тут деньги там украли сколько, 5000. На мусор бросили, там убирали мусор солдаты. И принесли. Документы все сохранились. Нет, ордена не сохранились. Отметки там есть, паспорт, вот у меня таджикский. Таджикский паспорт? Вы, значит, таджикский гражданин? Да. Давно вы получили свой таджикский паспорт? А у меня бессрочный уже когда? Табак. Но от льготной квартиры я не отказываюсь. От льготной. Вы знаете, льготный участник войны? Ту восстановить, она не приватизирована. У меня есть вот... Так, квартира у вас была льготная, да? Дорогая. Вот это называется репутация попорчена. Не у меня, у них. Найди документы, мы эту квартиру тебе дадим. А я говорю, согласны. А собаки здесь будут. Придут, там я помыться, оденусь, все культурно, Да, конечно. Вот это они приходили, эти комментаторы. Комментатор пришел с бородой, молодой, лет 30, и меня курицу, они подарки принесли, кушать. И курицу я говорю, я покушал, а он ломает мне вот. Я говорю, так это только Мухаммад Иисус Христос так ноги мыл своим апостолам и кормил их курочкой. Вот.
Сейчас, золотая. И вот они сказали, ты собери, какое у тебя доказательство есть. Это фотографии мои были. Так. Сейчас, дорогая. Что я хочу сказать? Это мне они сказали. Вчера я не мог найти. Там склад противогаза, и мы там спим. Вот я когда обратился в райисполком, это меня Аллах помог. Хотя мне должны верить со слов. Когда я буду преступник, нельзя. Когда я буду преступник, тогда они мне не должны верить. Сейчас я заслуженный. И поскольку я заслуженный, поскольку меня чествуют, характеристика чистейшая у меня, чествуют, вы должны со слов меня верить. Ну, а в крайнем случае, вот это, у меня доказательство есть, что моя кибитка есть сгорела, и пожар отмечено. Они говорят, да, принеси нам эти, говорит, мы его возвратим тебе. Это Нагина свидетелей взяла 3. Я не знаю, это... Когда это было? Председатель секции год назад. Я не знал, она Зарина. Нет, не Зарина. Фируза. Фируза, это она сказала. Они передали в посольство русский. А эти журналисты пришли. Но вы молодые, а им, может, уже лет по 30. По 30, говорит, нам посольство не надо. Мы здесь оформим, ты только документы покажи нам. Покажи документы, и мы его возвратим. Тебе или государству. Это мое дело. Я, может, бедным таджикам отдам, а может, я продам. А сейчас, если в Россию уеду, там мне квартиру не дадут, потому что я здесь получил. Да, вы здесь и всю жизнь прожили.